Друзья, это уникальный агрегат подового горения. Воздух для горения в этом агрегате подается не только сверху, что характерно для подовых печей. Есть некоторые вещи, на которые можно смотреть бесконечно. Это одна из таких вещей. Дорогие друзья, я рад приветствовать вас на канале Печи Камины. Меня зовут Александр, и как всегда я знакомлю вас с отопительным печным оборудованием. Сегодня мы находимся в славном городе Воронеж, в тестовой лаборатории компании Astov. Передо мной моделька, которая скоро поступит в серийное производство. Это модель R1. Она имеет высоту 110 сантиметров и ширину 51 сантиметр. Это новая модель в линейке печей каминов Astov, потому что мы хорошо знаем эту компанию как одного из ведущих производителей топок. Для многих она будет похожа на большое количество печей, которые были на нашем рынке. Но в связи с сегодняшней ситуацией, которая у нас творится в стране, европейские печи-камины практически уходят с нашего рынка, и альтернативных источников отопления вот таких вот печей-каминов становится все меньше и меньше. И компания Astov дает нам возможность на сегодняшний день видеть вот такую вот печку, которая обладает достаточной мощностью, которая очень хорошо регулируется, мы сейчас вам это продемонстрируем, которая может вписаться в любой интерьер, потому что на базе этого агрегата будет возможно производство печей, которые будут идти со стенками и с крышками из уже камня, которые можно будет вращать, то есть будет поворотная ножка. И, возможно, эта печка станет таким прародителем большой линейки, большого сегмента печей такого формата. Друзья, самое время подбросить в нашу печку дрова и посмотреть, как она себя поведет. Ручка на этой печи, она практически остается холодной, то есть она не нагревается так, чтобы невозможно было за нее взяться. Здесь в тестовой лаборатории печку практически круглые сутки эксплуатируют, но вот сейчас, когда мы сюда приехали, печка уже работала, и ручка вполне холодная, то есть я могу свободно за нее держаться, могу свободно ее открывать. Из приятных таких вещей, которые на данной топке есть, это автодоводчик. То есть у нас дверка, она закрывается. И это, так скажем, еще одно движение к европейским брендам. Такие вещи я наблюдал на печках Хроматоп, и они достаточно, так скажем, приближают нас к безопасности. Если вам стало плохо, дверка все равно закроется. Но внутри топливного агрегата у нас находятся вермикулитовые плиты. Они дают очень высокую температуру внутри камеры горения. И за счет этой высокой температуры, даже если они где-то подкоптились, у нас они очищаются. На задней стенке есть отверстия. Это дожигатели. Дожигатели также работают сейчас по максимуму, и мы видим, как языки пламени обжигают и облизывают стенку. Друзья, это уникальный агрегат подового горения. Воздух для горения в этом агрегате подается не только сверху, что характерно для подовых печей, но он также частично подается снизу. Здесь вот такая вот радиусная деталь из вермикулита. Там можно с обратной стороны, если заглянуть, ее будет видно. Воздух подается также через нее, и в нижней части также он подается на стенке. За счет этого достигается режим такого вот чистого, открытого, хорошего горения внутри агрегата. Хочу отметить, что помимо
того зуба из вермикулита, который вы видите на передней части, внутри печи расположен еще один зуб, а возможно будет еще и третий зуб, если такая возможность будет предусмотрена компанией Astov. Тем самым КПД печи увеличится, а газы, которые уходят у нас в дымоходную часть, будут иметь еще более низкую температуру. Так, у нас тепловизор есть, и мы сейчас посмотрим самые разогретые части нашей топки. Но, к примеру, это вот лицевая сторона, верхняя часть, которая идет над стеклом. Давайте посмотрим на крышку. Крышка вот разогрета, в дымоходной части у нас 205, 203, есть вот и под 300 градусов температура, ну, незначительные перепады. На корпусе сейчас мы тоже вам покажем. Здесь вот боковые стенки 120 градусов. И если сюда еще добавится каменная облицовка, то температура вообще резко упадет и снизится. А это значит, что такую печку можно будет ставить достаточно близко к возгораемым поверхностям, тем самым уменьшая расстояние до них. Друзья, наша топка достигла такого апогея по горению. Мы еще подложили несколько поленьев туда. Сейчас у нас режим турбо-топки. Так, безусловно, делать нельзя. Но для того, чтобы показать всю красоту игры огня в данном агрегате, мы только для вас заложили огромную закладку по дровам, и я вам покажу, как печка реагирует, чувствительно реагирует на регулировки ручки управления процессом горения. Она здесь одна, и она отвечает сразу и за систему чистое стекло, и за подачу воздуха в камеру горения. Сейчас она у нас выставлена в положение максимум. Я переведу ее в минимальное положение. Я думаю, вам хорошо заметно, как пламя среагировало, как его геометрия начала изменяться. И какая красота перед вами. Есть некоторые вещи, на которые можно смотреть бесконечно. Это одна из таких вещей. Мы можем снова перевести печку в режим интенсивного горения и наблюдать с вами, как пламя заворачивается туда за зуб, а там еще один зуб-отбойник стоит. И здесь уже на выходе получается температура чуть больше, чем ту, которую мы с вами замеряли. Но для того, чтобы достичь такого результата, нужно заложить вот такое вот количество дров. Если эксплуатировать отопительный прибор согласно нормативам, то для того, чтобы вам отапливать помещение, любоваться игрой огня, нужно 1-2 полена. И если выставлять регулятор в положение близкое к минимуму, то одно хорошее большое полено способно будет гореть до 40 минут приблизительно. А это очень хороший результат. Ну что ж, друзья, вот такой у нас сегодня получился обзор на печку от компании Astov, которая называется R1. Скоро вы сможете увидеть и пощупать ее во всех магазинах страны у дилеров компании, а также приобрести ее у нас по ссылке, закрепленной в комментарии. Подписывайтесь на наш канал, ставьте палец вверх и ждите новые интересные видео.